похожи на дурачков. Да. Первый костер, первая радость. Все сюда приходят за икрой, за рыбой, а мы приходим за удовольствием. А это большая разница. Ну, вот поэтому мы и дурачки. Если бы я хотел ихнего отдыха, я бы уехал бы в Египет. Ну да. Нет, так они не на отдых едут, они ж на работу. Ой, какой красивый. Я вот сейчас сметанки забамблю. Че, на лодочке разложимся? Да. Только ложечком ее, пожалуйста, не прикашите. Все равно будем оставлять. Да. Ребят, вы слишком думаете, что я богатый. То мне лодка, бля, может, Дай последняя. ножик. Полковник американской армии. Полковник американской армии. Я так думаю, что у него вилла где-то там на Канарах будет и еще что-то. А вот российской армии полковник это... Да. Это нет. Даже не захотелось договаривать. Не захотелось.